Итак, ребята, всем привет. В общем, начинается у меня работа. В общем, вот шаттл стоит в работе. Проблема у него следующая, что не работает кулер. А, Там пыхает предохранитель, как только его вставляешь. В общем, у него предохранитель в КЗ стоит. Я так понял, что этот предохранитель именно отвечает за вентилятор. В общем, тачка никуда не едет, она даже не заряжает аккумулятор. Она ушла в аварию капитально. Не заряжает ни ВВБ, ни аккумулятор, ни что вообще. В общем, будем решать проблему. Заказывать будем кулер, менять. Также сейчас покажу, что у нас там Макс делает. Макс у нас разбирает сегодня вот такого вот везелька. В общем, везель в работе на выжимном. Немножко он у нас моросит выжимной. Все калибруется, все хорошо, едет вроде бы, все нормально, но идет у него морось по, ну, короче, жидкость тормозная бежит у него с колокола. Не есть хорошо, будем исправлять. Также вот он снял балку. Че, Максон, расскажешь по этой машине? Гранаты, пыльники, пиздец. Ага, Ну, порванные, короче, напрочь. ага, Линки. мгм, Еле-еле. Ты через 2 часа тут мучился, нахуй. ага, Еле-еле открутил. так, Тут пыльники, там их надо менять ага, на приводах. м. Не на приводах, блядь. На линках. На линках? На линках, Ну, да. линки вообще менять походу надо. Они болтаются, Ну, как хуй в они коробке. такие, да. Шаровая та нормальная, Ну, пыльник целый. Здесь ага, шаровая нормальная, ага, еле порван. Пыльник надо. на пыльник надо поменять, да? Да. И на гранатах надо тоже поменять. Понятно. Ну, так, Потом, вообще, что скажешь? Косы целые по машине? да. Все вроде Такое целенькое. очень сложно все. Машину уже разбирали не первый раз. И даже не один, да, походу? Или один раз разбирали? Он говорит, что 2-3 раза что-то разбирали. Мгм. В общем, подшипник у него стоит от Honda 54. Игорь, Новосибирск, привет. Он продал, я так понял, первый раз ему подшипник. Оригинальное основание было, но там холостой ход китайский. Я не знаю, как вообще клиент сейчас решил вопрос с ним, то ли по гарантии, то ли не по гарантии, то ли он новый подшипник уже купил. В общем, подшипник он купил за 54, по-моему, тысячи рублей. Сейчас новый подшипник пришел, вот этот вот. Он тоже у нас на оригинальной основе собранный, но китайский холостой ход тоже у него китайский. Забита здесь блюшка. Ну, мы так не делаем, конечно, но мы делаем по-своему. В общем, клиент отказался у нас брать как бы подшипник. Ну, как бы не то чтобы отказался, он, видать, то ли по гарантии, то ли как. В общем, прикол такой, что мы этот подшипник просто втыкаем туда в машину и все. Гарантии мы на него давать никаких не будем. Гарантии уже берет на себя Игорь, там, если он брал какие-то гарантии, я не знаю. Это уже клиент взаимодействует с продажей подшипника конкретно. Не давал, да? Ну, значит, последующий ремонт уже будет денежку стоить. Вот, все равно. В общем, вот так вот, ребята. Такая вот Honda. Ну, я думаю, он нормальный подшипник. В принципе, мы его на воздухе попробовали, поиграли им немножко. Он вроде бы нормальный. Ну, время покажет, как сейчас мы поставим, как он откалибруется. Это все мы покажем. Также у нас вот такая машинка стоит. Это вообще трешняк какой-то. Человек ехал до меня калиброваться. В общем, история такая, что машину они хотели заморозить в эту зиму. Вытащили с него ВВБ сами. Сами туда полезли, сами вытащили ВВБ. Все нормально вроде бы как. Потом ВВБ сами поставили, они видео сняли, как его устанавливать, ну, как снимали, как ставить. Фишки все подключили правильно. Я вот все как бы зашел, все хорошо. Косяков с этой стороны нету. То есть хозяева сделали все правильно. Вот ВВБ егошняя. Но прикол такой, что машина вся в ошибках. Не знаю каким образом, но у нее вылетело блок АБС. Блок АБС просто не видит компьютер. ХДС-кой подключаешься, пробуешь в блок войти, он его просто не видит никаким образом.
Не заходит, говорит, нету связи, говорит, с блоком АБС, вот с этим вот блоком. Вот. Поэтому блок, скорее всего, под замену. Все предохранители я вчера взорвал, перешерстил, все проверил, все целое. Ни один пред не сгорел. Здесь тоже я вчера все разобрал. Вот. Все раздербанил, все предохранители. У него здесь предохранительная коробка. Мы тоже все проверили. Тоже все целое, ничего не работает. Все равно. Значит, я так приговариваю, блок АБС. Мы будем его пробовать менять. Надо будет заказывать с Владивостока. По ВВБшке проблема такая, что у него не только блок АБС не работает, но у него еще и не идет заряд на аккумулятор, на тот, который под капотом стоит. Человек купил новый аккумулятор, думал в аккумуляторе проблема. В общем, поменял аккумик, не помогло. Этот аккумулятор тоже хавает и все. Вот. В общем, коллаборация целая тут, короче. Почему-то не идет заряд. Ну, заряд не идет по какой причине, что что-то с этим блоком DC-DC. То ли его когда устанавливали, коротнули, то ли что с ним сделали. Я не понимаю, почему. Ну, по идее, никак не должны были коротнуть. Опять же. Но вентилятор у него работает, но блок DC-DC вот этот вот, он не работает. Заряд не идет на машину абсолютно. Так что вот такие, ребята, дела. Будем, наверное, скорее всего, этот блок новый ставить, подкидывать, пробовать. Он связан напрямую у нас с моторным отсеком. Предохранители на него все целые, тоже все работает, по идее. Что с ним там случилось, хрен его знает. Надо вскрывать коробку, смотреть. Что-то сгорело. Вот такая вот у нас тачка в работе. Короче, вчера у нас день какой-то, пришли все тяжелые. То ли после зимы, то ли что. Все подбитые какие-то. Машины жестко прям. У нас всю зиму таких тачек не было. А тут нарисовались сразу все три. Еще у нас стоит шатлик. Шатлик у нас там стоит за воротами. Тоже с выжимным механизмом. Человек долго думал, делать, не делать. В общем, хотел тоже заказать подшипник где-то. Он вообще у нас там история целая. Человек поехал в Иркутск, у него там где-то, ну, то ли на Байкале, то ли где машина встала. Он поехал в Иркутск, к ребятам заехал, к иркутянам. Они ему поставили китайский выжимной подшипник. Он на этой машине потом съездил в Благовещенск обратно, потом в Якутск. В Якутске покатался маленько. Ну, человек любит жогнуть. От эмоций, пиздец, попробовал жогнуть. Да ну нахуй на. Вот. Это, может быть, и сыграло какую-то роль. Мы пока не знаем, как обслужен тот подшипник. Мы его когда снимем, мы уже все это дело увидим, расскажем. В общем, как его собрали, тот подшипник, тоже расскажем. Какая смазка была набита в нем. Или набита ли вообще. Может быть, там вообще как бы не обслуживался подшипник. Ну, непонятно, в общем. Подшипник вышел из строя. Он написал, короче, им. Они ему дали еще год гарантии. Не знаю, что-то там ничего не решилось. Он вот неделю стоял, думал, покупать у нас подшипник, не покупать. Ну, мы ему что-нибудь соберем, подготовим. Ну и думаю, установим. И я думаю, что все будет нормально. Эта машинка тоже у нас поедет. В общем, решаем проблемы. Ребятки, кто сервисники? Я так считаю, что вы делаете большую ошибку, что даете гарантию на китайские запчасти. То есть человек должен понимать, если ты купил Хонду, выбор только один. Купить оригинальную, настоящую, заводскую, новую запчасть. Я призываю всех к этому, конечно. Но я понимаю, что денег не особо у всех много. То есть не каждый может позволить себе за 210 рублей купить себе новое сцепление. Это понятное дело. Но есть другой способ, выход, да? Он дешевле, я согласен. То, что на китайском подшипнике, он стоит намного, этот выход, дешевле. И да, эта схема рабочая. Она ездит по 80 тысяч километров. Бывает такое. Но можно сказать, что он отъездит 80 тысяч километров. Но нельзя давать гарантию, что он отъездит 80 тысяч километров. Это китайская запчасть. Он может зашуметь. Он может побежать
С ним может случиться на промежутке до 80 тысяч, все что угодно. Также, как бы, в принципе, гарантию нельзя давать на то, что эти подшипники выжимные мы перемазываем. Ну, да, у них состояние вроде бы на первый взгляд все хорошо. Выработка там у некоторых даже минимальная какая-то. Мы их перемазываем, они бегать будут дальше. Но опять надо понимать, что это бэушка. Она бегала, она отходила уже у некоторых по 150 тысяч километров, по 80 тысяч километров. У всех по-разному. И надо понимать, что да, вы делаете их, вы соглашаетесь на его обслуживание, но вы должны понимать, что как там дальше будет, так будет. Вот. Как Бог дал, сколько Бог этому подшипнику бегать, столько он будет бегать. И тут уже косяк не мастера будет, что мы там что-то закосячим. Мы делаем все по одной и той же схеме, по большому счету. То есть мы стараемся аккуратно вскрыть подшипник, смазать его, не разбирая муфты, при этом не трогая муфты, а просто подшипники хорошо перемыть, помазать нормальной смазкой, все. После этого должен подшипник бегать. Но как там поведет себя, он непонятно. В общем, так что вот такие, ребята, дела. Гарантий никаких не должно быть, я считаю. Вот. Ну и мастера, конечно, вот хабаровские, хабаровчане дают гарантии какие-то на год, на 2, на 80, у кого на 50 тысяч километров. Ну и потом сами же и попадаются на эти грабли, потому что решить вопрос, машинки-то эти, они же бывают не с города, они же бывают не со своего города, они уезжают и в Якутию, и они уезжают и во Владивосток, и в Хабаровск. Как вы будете решать эти проблемы с людьми? Только возвратом денежных средств. Это, считай, работа на смарку. Это вы не заработали, это вы сработали в минус. Те машины, которые вот мы, допустим, работаем с Якутией, да, ну чисто с якутским регионом, мы своим-то клиентам, конечно, мы пойдем какую-то потом встречу, не будем там, может, ценники какие-то ломить в следующий раз уже. Ну, один раз там платите 45, а там уже мы посмотрим, как оно будет, что-то где-то. Если в первую неделю с выжимным какая-то проблема есть, мы ее решим. У нас все клиенты, в принципе, на карандаше, каких мы делали, и как мы делали, и что мы ставили. Мы все понимаем, какая там запчасть стоит. На китайские запчасти, я говорю, гарантии 0. Вот. Они все, и мы их не производим, эти запчасти, и не можем об этом как бы ничего говорить, как они будут ходить. Мы их пробуем всякие разные. Вот. Более-менее мы их подбираем, понимаем качество запчастей. Вот, допустим, мне очень понравился вот этот готовский холостой ход. Вот, очень понравился мне готовский холостой ход. Он такой, без люфтов, но хвалить его я тоже не буду, потому что он на вид-то красивый, все, у него вроде люфтов нету. Но он так качественно сделан вроде бы, как на первый взгляд. Потом Гота, это завод подшипников в Китае был, конкретный. Я не знаю, они, по-моему, сейчас не производят подшипники по какой-то причине, но этот подшипник заводской, заводского качества, не кустарного. Все вот эти подшипники, которые ноунеймы, ноупарты и все остальное, это все, по сути, это все кустарный Китай, который простые токаря, простые ребята, которые просто в подвале точат эти подшипники. Ну какая может быть на него гарантия? Вы что, смеетесь, что ли? Ну не прикалывайтесь так, как бы. Я считаю, что вот на Гота, вот она более-менее, да, заводской. Ну и то, это китайская запчасть. Как бы я считаю, что нет смысла давать на нее гарантию. Поэтому, ребята, мое мнение такое. Кто там будет меня в Ютубе осуждать, там кто-то говорить комментарий, вы должны давать гарантии. Сори, хотите делайте, хотите нет. Проблемы с этими машинами такие, что вы встанете. Кто их будет делать, я не знаю. Но мы будем делать эти машины в любом случае. Вот. Просто гарантия, она такая себе. Вот. Условная, так сказать. Если наш косяк какой-то, мы, конечно, исправим. Если нашего косяка нет, извиняйте. Если запчасть как бы косяк за запчастью, то, ну, то есть платится каждый раз денежка. Так что вот такие, ребята, дела. Ставьте лайк. Вот это Хонды. Кто с ними может связаться, конечно. Ну, а если не хотите никакого геморроя, ставите оригинальную запчасть.
Вот на нее как бы, да. Ее поставишь и все, и будете кататься и радоваться. Но даже на оригинальную запчасть продавцы не дают гарантию. А мы разобрать эту запчасть тоже не можем. Потому что если мы ее разберем, по идее, оригинальную запчасть надо тоже сразу же перемазать. То есть то, что приходит оригинальная запчасть, я слышал от хабаровчан, что по сути там тоже типа смазка-то так себе набита. Она там, как она ходит, я не понимаю, по 100 с копейкой тысяч километров на хондах с завода. То ли они ее домазывают, то ли нет. Но я сомневаюсь, что японцы берут эту запчасть и каким-то образом набивают новой смазкой. Нет, они таким не будут заниматься. У них приходит партия, они просто ее шлепают на машины и все. Вот. Возможно, к ним приходит какая-то Ча, погоди, ходят, ну, короче, эти японцы, они не перемазывают подшипники эти, которые идут с завода. Подшипник поставляется им, это все сцепления фирма Люк, германская фирма. Вот, они их просто устанавливают и все. Вот, ну, есть такая вот у меня задумка, что они устанавливают туда какую-то спецпартию, которая приходит уже подготовленная на другой какой-то смазке, либо более смазанная. А на продажу как запчасть они делают на консервационной смазке. Поэтому, по идее, те запчасти, когда покупаешь сцепление запчастью, вот она коробочка хондовская приходит, все. Но по идее этот подшипник надо вскрыть и перемазать. Вот. Иначе он долго тоже не прослужит. Его на маленьких пробегах надо будет все-таки опять его доставать. Это опять работа. Поэтому, как ни крути, все ведет к тому, что все равно эту деталь надо обслужить. Вот такие вот дела. Так что, ребята, подегустируем на эту тему. Ставьте лайк. Вот. Кто что думает по этому поводу. Вот. Ну, в общем-то, интересно все это дело. Ну все, всем пока. Смотрим дальше. Да, я вообще офигеваю, с чего собрали эту Хонду. Электроника вьетнамская. Вон. Made in Vietnam. Вот она, высоковольтная батарейка. Находится в багажнике. Вот такая вот она у него литий-ионная. Компьютер здесь же находится. В общем, все здесь. Все управление. Жесть, конечно. Здорово, Игорь. Вот твой подшипник пришел. Honda 54. Мужичок на Везеле купил с Якутска. Вот он, Везель-Ошний. Будем втыкать. С Якутии тебе привет. В общем, что-то мы смотрим. У тебя втулка плохо завальцована что-то. Вон, смотри, зазорище какой. Почему до конца не вальцуешь-то? Мы как бы вальцуем до конца. Сейчас надо довальцовывать, иначе она вылетит нахуй. Короче, я его довальцевал. Зазора почти нету никакого. Вот так вот зубчиками сделал. Нормально будет. Он никуда теперь не денется точно. Вон там еще можно чуть-чуть. Сейчас подработаю. Ну, в общем, Максон скинул коробочку. Что мы там наблюдаем? Вот такая коробка. Ну, работает он тихо, ага. Подшипник неплохой. А что он заморосил? Вот это интересно. Ну вот. Манжет, скорее всего, побежал. Что-то там Игорь какой-то манжет поставил, походу. Китайский. Китайский, не китайский. Ну да. Вроде нормальный. А что ему балансир? Что ты говоришь? Подшипник не смазывали? Ну, получается, он сухой, нахуй. Еле-еле. Смотри. А, Видишь?
Ну. Сухой. Мгм. Ну, короче, они его не обслужили, походу. А он ржавый, смотри какой-то, блин. Смотри, Да. они его даже ничего не делали. Ну это хуево. Ну, видать, может, первые машины, может, не знали. Давно. Макс говорит, сальник первичного вала надо менять, потек, да? Моросит? Мокрый нахуй. Мокрый? Здесь смотри, вот все сухо. Ага. Смотри, Ага. все сухо. А тот мокрый вообще пиздец. Ага. Что ты думаешь, его так закидало, что ли? Так получается, что? Ну, вон тормозуха бежала, смотри. Нет, тормозуха бежала, но сальник-то здесь находится, Ага. по сути. Но, Вот. Он же тоже тут все мокро. по-любому. Ну да, вон ее Я не вальцевали. знаю, почему. он- Муфту они разбирали, смотри, потому что вон, видишь, завальцовано. Ну, да. Его разбирали, видно. Видно, что вальцовка есть, вон она, Ага. ее видно. Вон она. Ну а тут куска почему-то нету. Что это такое? Как его так сожрало или что? Ну, получается, ну стопор, да, хочет выйти, ну как будто бы. Но он не вылетит. Не вылететь надо было где-нибудь в другом месте. А почему? ставить. Вот это что? Здесь тоже что-то. Там тоже пожевано Смотри. все. Короче, интересно как-то. Подшипник китайский. Мгм. Производство неизвестно какое. Ноунейм. Не уход ОБД, ничего. Какой-то китаец. Непонятный. Болты стоят родные, короткие. Но под шестигранник. Потому что на некоторых китайцах обычная отвертка крестовая. А здесь как-то под шестигранник. Что это за подшипник такой, Не, интересно? Есть китайцы такие Ну, бывают. такие тоже бывают. Ну, вроде бы подшипник-то, кстати, да, неплохой. Вот, как бы так. Ну, не шумит. Не шумит, ничего. Но это не оригинал, это они просто китайцы воткнули. А сейчас он ему оригинал отправил, Не, получается. ну он типа говорит, что полу-Китай, полу-оригинал. Ну. Сейчас посмотрим, может. Не, ну как он полукитай, я же вижу, что муфта-то Не. вообще не оригинальная. Нет, там дальше. А дальше что там, может быть оригинал, Чёртный, думаешь? нечётный. Ну давай вышибем, посмотрим. Чё, кольцо вообще легко вышло, да? Ну вот. Ну. Спокойно вообще, да? Ну она могла Ну, вылететь. она, блядь, на начале надо было где-то вот здесь ее сделать, чтобы. А что мы делать, братан, будем с тобой? А мы что будем? Ну где-то вот здесь будем ставить ее. По сути, она ставится вот здесь. Ну, Вот, по ну. этой метке. А, Вот эти два кольца, Мгм. они должны по этому метке ставиться. ну да. А вот здесь-то они поставили. Ну не знаю, может она повернулась. Запросто. От Может вибрации. быть, да. Ну, блядь. А если его на клей фиксатор ебануть, чтобы она не крутилась там? Можно будет? Интересно, нет? Чуть-чуть хотя бы. Я думаю, можно, да? Такой провернуть. Хуй знает. Чтобы она на это не попала место. А так, да, его надо вот так... Вообще вот так его поставить. Ну, или... Да и похуй. Ну. Ну я ставлю здесь пометку. Мгм. Ну как-то так. Сейчас будем вышибать Не подшипник. знаю, почему вот эту... А я тут замачиваю ЕГРы на будущее. на будущее. На будущее. Может, клиенты приедут, у меня ЕГРы чистенькие будут. Вот, заморачиваюсь чуть-чуть. А то ничего нету подменного. Включил нашу приборчик. Проверить, откуда она сифонит. Что-то пока не видно ничего. Да вроде... А, вон. Смотри. А, это Нет, смазка. смазка. Зеленая, что ли? Блейд. Блейд, да? Мгм. Брюшка. А, вон. Там что-то все мокрое. Ну, значит, вторая. Она хуярится второй. Сейчас посмотрим. Но видно, ага. Там получается смазка вместе с этим. С жидкостью тормозной. Мгм. Ну-ка сильнее надави, чтобы она прям полилась. Ручьем оттуда. Давай, не бойся. О, она аж отсюда бежит. Что-то не Сильно понял. перед. Ну да. Непонятно, откуда бежит. Смотрим, мы с Максом поставили подшипник, а он какой-то кривой. Он не по оси ходит вообще. То ли у него центр смещенный. Что за фигня, Ну-ка, непонятно. ладно, попробуй-ка мне Что ты? пару ударов сделать. Пару ударов? Небольших. Давай.
Встала, чтоб на место. Мгм. В общем, ребята, установили мы в корзину кулер. Сейчас покажу весь прикол. Короче, при первой установке делали корзину у нас в Якутске уже. Ну, в смысле, делали первый ремонт, замена первого подшипника происходила в городе Якутске. Конкретно в автосервисе города Якутска. Называть я его не буду. Вот. Ну, в общем, уже именитый автосервис, которым не первую Хонду, я так понял, уже делают. Я уже не первый раз слышу, что там делают Хонды у нас. Именно роботизированные. Какие-то типы, короче, делают. Ну и, в общем, наделали они такого, что вот, отчетливо видно, что куска не хватает. Вот, куска металла. И когда мы вытаскивали это кольцо, кольцо было вот этими размыкателями, вот этими вот местами, вот сюда стояло. То есть она, Макс ее чуть-чуть отверткой ковырнул, и она сразу вылетела. То есть оно могло в любой момент, по идее, вылететь. Вот. Мы сейчас его сделали. Ну, короче, я позвонил клиенту, говорю, по идее, надо корзину замену делать, потому что, во-первых, из-за этого куска будет дисбаланс. Во-вторых, ну, как бы не провернуло это кольцо. Я не знаю, ничего не сделаешь, в принципе. Мы его зажали сейчас, пару ударов сделали, зажали его. Ну, от вибрации может оно встать в это положение. И, в принципе, как бы, ну, ничего хорошего. Вроде держится. Дай бог, чтобы оно держалось. Но оно вроде не вылетело, ничего, как бы. Ну, есть такой нюанс. Клиент корзину менять отказывается. Денег нету особо. Ставьте, говорит, ребята, я посоветовался. Он говорит, ребята, ставьте. Ну так, подшипник Игорь нормальный отправил. В принципе, должен откалиброваться. И все хорошо должно быть. Вот. В общем, будем ставить эту корзину. Сейчас Макс подготавливает Хонду. Там колокол моет. Будем менять сальник первичного вала. И втыкать эту корзину. Будем смотреть, как она будет ездить. Ну, как-то так, в общем. Также видно, что по этим лепесткам били в том сервисе. Тоже не есть хорошо. Удары по лепесткам категорически делать нельзя. Так что вот так вот, ребята, у нас в автосервисах обращаются, ну, не зная того, что делают, дабы ломают запчасти и все. В принципе, корзина сейчас стоит бешеных денег. С корзиной надо нежненько вообще. Ее надо либо восстанавливать потом, ну, как бы. Но ее не восстановишь, она неразборная, по идее. Ее, конечно, можно придумать каким-то образом, разобрать, склепать. Хабаровчане делали, он, Серега, привет, Honda.ru, пробовал ее клепать. Но я думаю, ничего хорошего, конечно, с этого нет, но надо думать дальше. Если бы эти корзины можно было как-то балансировать, тогда другое дело, можно и клепать, и все на свете. Но балансировка-то их не сбивается, поэтому не стоит их трогать заводские. Я считаю, что эта деталь меняться должна по заводу. Если выработались диски, то только замена, скорее всего. Ну, на будущее, может быть, когда-нибудь мы, может, тоже займемся клепкой, но это надо экспериментировать. Если будет получаться восстанавливать корзины, то есть гуд. Это хорошо. Я не против этого, но и как бы и пока не за, потому что я не знаю пока, как балансировку сделать этих корзин. Макс там что, подготовил уже все? Сальник бежит. Сальник бежит? 100%. Сальник бежит. Да? Да, это значит, блядь, Не выжимной побежал, да? Ну ладно, что, поменяем уже, оригинал поставим. Это будет куда лучше, братан, чем этот китаец. Согласись? Тем более он обслуженный, он побегает. Да, если ну, была бы у него не было герметичности, что-то втулка, четная, нечетная вылетела, она бы не калибровалась. Ну да, я с тобой согласен. Но он калибруется исключительно офигенно. Без То есть проблем. этот китаец, который ему продал, получается, Максим, Игорь, молодец получается. Ну, то есть подшипник неплохой. Нормально. Да. Значит, Работает, и без шума. Значит, везель ваш заработал. Нашли причину. Видать, когда аккумулятор ставили или что, коротнули. Здесь есть плавкая вставка. Сейчас я ей покажу. Плавкая вставка. Ее надо будет купить новую вообще. Но я ее пока восстановил.
подпаялся. Вот это вот место. Там есть плавкая вставка, она просто разомкнулась. Вот. Также предохранитель перегорел 10 ампер. Вот в этом блоке. Тоже его устранили, нашли. Ну и под замену у вас блок АБС. Надо будет его новый заказывать. Но пока можно ездить так вот, как есть. Но лучше всего сейчас надо его купить, заказать вам точно такой же. Мы его можем поменять. В общем, вот такая работа. Сегодня весь день провозились, поискали причину, нашли. Починили, везели. А так зарядка уже идет. Зарядка у него на 14, получается, показывает. Аккумулятор заряд получает теперь. Это самое главное, что машина теперь будет ездить нормально. Ну а блок АБС надо заказать, и мы поставим. Макс устанавливает заслоночку. Заслоночку сразу почистили тоже, обслужили. Все это входит в обслуживание у нас. Также замена масел и замена тормозной жидкости тоже входит в это обслуживание у нас. Обслуживание подшипника. Ну, мы замену делаем подшипника, но в принципе нам без разницы, да? Был бы это его подшипник, и как бы мы бы его просто обслужили, правильно? Ну а так это все в сумму входит, у нас все нормально. Мы все полностью проверяем, все сальники. Все это как бы у нас вот так вот обслуживание. Дополнительные работы, конечно, оплачиваются отдельно. Там типа замена сальников, замена каких-то элементов по ходовой части. Это мы уже немножечко побольше берем. Эти люди из бетона все давно теряют вес. Моя музыка лишь миг, и вот в зеркале уже смотрит видевший старик. Моя музыка гадеш. Эти люди из бетона все давно теряют вес. Моя музыка лишь миг, и вот в зеркале уже смотрит видевший старик. Ты напой мне, от чего? Твой квартал давал надежду в этих стенах в одного. Ты напой мне, подскажи, отчего глаза горели этажи? Ты же сам в это влез, потеряв где-то вес. Ноги топчут район, плавят тут интерес. Задуши бытовуху, вспомни, как был на дне. Заверни неудачи, пусть... Процесс калибровки везеля после установки подшипника. В общем, масло залили новое, новую, бросить, почистить. Сейчас будем все это дело обучать. Ставьте лайк, ребят. Как? Да? Ты придумал? Как-то нет коня лучше Хонды, что-то. Остальное все хуйня. Да. Остальное все хуйня, да, вот так. Помнишь мой бумажный дом? Догорено огнем. You know what I mean. Я всегда был один. Я вроде бы живой, но внутри шрамы болят. Время поводырь забирает близких мне ребят. Время метроном, баловень судьбы. Стрелки тики-так, принимал кикдаун на пути. А я гвоздь в этом мире, сколько мне пройти дано. А шарманка крутит пепелы, укол верите, но стоит воронка, тянет тут, а за плечами много слов. Моя кома, отпусти, на бумаге 1000 слов. Ла-ла-ла, фая, мужика родная, только ты до конца, меня не покидая, она загревала там. Вот такие, ребята, дела у нас. А, кстати, поехал я купил новые линки. Ты уже линки поставил, да? Но ничего другое не нашел. Вот только масумовские. Нету ничего в городе на Везеле. Все выкупили нафиг подчистую. По сальникам тоже могу подсказать кое-что.
в принципе, сальники оригинальные. Вот они. Вот такой мы ему сальник поставили тоже. Это у нас сальник 91 21 2 ПЛК 003. Это оригинальный его номер. Кому надо, вот, записывайте. Так вот. Кому нужны оригинальные форсунки, вот, тоже есть у нас. Вот такой вот парт номер. 16010 5R1 315. Тоже применяйте, ребята. В общем, все у нас всегда в наличии. По запчастям стараемся держать. Приезжайте, тачки свои пригоняйте, будем ремонтировать. Вот. Так что вот такие, ребята, дела. Цены на масло у нас подлетели. Новость не очень хорошая. С Владивостока прилетела. Масло подорожало в целом-то процентов на 10, короче. Вот так вот. Но это значительный ценник. Японские масла взлетели из-за санкций, типа, или что там, я не знаю. В общем, хотел купить бочку, не стал пока что. Ну, у нас пока есть масла, нам пока хватит, а там видно будет. Если цены нормально устаканятся, то, ну, в общем, будем думать, что дальше делать по маслам. Все, пошел процесс у нас. Пошел процесс калибровки, заполнения муфты. Визелек у нас пробег 103 201 километр. И вот на таком маленьком пробеге у него уже на пробеге 1080, наверное, вышел подшипник. Я так думаю, примерно. Бачки актуатора у него качают просто изумительно. О, уже прокачался. Быстро так. Не, подшипник вообще тихо работает. Да. Вообще звука нету. А вот это что такое? Это ротор. Ротор не откалиброванный. Сейчас мы его откалибруем, он пройдет. Но, Это у меня что-то с ротором проблема. ну чё, выгоняем пепелац. Будем испытывать машину. Вот такая тачка. Держи. Оператором будешь. Погнали. Прокатимся. А Макс сейчас ноутбук подержит еще. Так вот. Все. Полетели. Так, что у нас? Климат-контроль работает. Тут что-то на улице приморозило. Дубак. Конкретный прям причем. Смотришь другие регионы, у них уже лето, а у нас еще холодно. Что это там такое? Нормально все? Так. Закрываем ворота. Он у нас еще стоит агрегат. Завтра будем загонять шаттла вот этого. Хозяин созрел. Будем ему подшипник ремонтировать. И этому мы уже будем собирать свой подшипник. Работа будет наша, и подшипник будет тоже наш. Вот так нормально. О, слушай, хорошо, как он идет плавненько так. Не дергается, ничего. Оп, вторая. Потихонечку поехали. Нормально калибруется вообще. О, откалибровался уже. Второй. Четные передачи. Так. На улице как хорошо, никаких машин нету. Так. На третью переход четкий, плавный. Четвертая плавно. Пятую. Блин, как он четко едет, слушай, вообще. Как новый. Как на новом подшипнике херачит.
Вообще четенько. Вот 80 уже. Ну-ка, как он топнет? Нормально едет. А? Седьмая. Седьмая? Скорость. Но. Даже седьмая, я еще до седьмой так не калибровал. Да, тут дорога, конечно. Что-то я разогнался до хрена. Все четко. Вот оно наше место. Любимое. Все, откалибровались. Четенько. Ручник поставили, паркинг. Всегда ставьте, ребята, ручник паркинг. Иначе будете шестерни разбивать первичного вала. Кто не любит ставить на ручник. Уже сколько раз об этом говорю. В каждом видео почти. Потом пинки. Ну, потом, да, потом начинается тыц. Легание вот эти вот оттуда. Так. Все, это есть. Ну что, сейчас быстренько калибранемся. Че оно? Ну, он плавно вообще работает. Просто обалденно. Бывает сразу, вот когда машина едет с первой на вторую передачу, переключения какие-то идут с рывками. Ну, такие, знаешь, либо за жопу что-то держит, уже что-то не то. А вот когда машина ее четко переключается с первой на вторую, чуть-чуть маленькое время проходит, он уже калибрует на второй передаче, буквально там за несколько секунд. Это... Ну, это вот и есть четные переключения начинают, видать, подзаклинивать. Подзаклинивать, что ли, да, всё. походу. А вот когда вот так вот, оно четко. Когда вот так оно делается, как на этом везеле примерно. Залипает почему-то. Ну все, вот мы едем на ЕВ уже, все. Ручник я снимаю. Поехали, прокатимся, посмотрим, что за аппарат получился у нас с Максом. Макс красава, как всегда, собрался четко. Ставьте Максу лайк. Очень четко. Так, вообще, слушай, четенько идет. Красота. Смотри, как на вариаторе еду. 60. Тут дорога хреновая, не буду топить. Стойки. Ну, кстати, ходовка вроде ничего не брякает. Ну да. Ну, стойки прокачивать надо все. Но... У него разборный. Не, ну линки ничего, она такая сбитая ходовочка у него стала, нормальная. Привода не шумят, привода ничего не шумят, не хрустят, все хорошо. Макс обслужил привода, перемыл, новые смазочки туда набил, поставил новые пыльники. Все сделали вообще по красоте, нормально. Как надо, так и должно быть. Ну, вообще хорошо, прям вообще. Хоп. Он и на первой не пинается, ни на второй, Вообще ни на чем. на маленькой вот скорости потихонечку все хорошо едет. Ну-ка, жогнем. О, блин, красота вообще, слушай, везель обалденный какой, а? Да? 14-й год, и он такие эмоции делает классные. Как будто 18-й год. Я реально тебе говорю. Я 18-й калибровал, вот так было. Бывало еще хуже. Но... Вообще кайф, вообще, тебе говорю, вообще он так идет, блин, вообще. Красота, Макс, вообще. Вот что значит оригинальный подшипник. Оригинал есть оригинал, ничего с этим не поделаешь. Берегите, ребята, свои оригиналы, обслуживайте их вовремя, все будет хорошо. А китайские подшипники, это уже все как бы маленечко не то.
Ну, тем не менее, все равно можно их устанавливать. Если с деньгами проблемы, почему нет? Смотри. Сотка. Подрывает. Четко вообще. Не, красиво идет вообще. Нормально, да? Ну все. Будем ждать хозяина. Завтра заберет машинку свою. Хозяин молодец, вовремя все приехал. Причем побоялся его даже своим ходом пригонять. Пригнал на буксире, да, не пригнали? Он, Макс, принимал машину, я не принимал. Меня не было. Свет такой нормальный, слушай, у него, смотрю, да? Мне нравится их цвет. Ага. Короче, тачка бомба получилась. Все, ставим пока в гараж до завтра. Завтра приедет хозяин, будет забирать машину. Все, трансляцию заканчиваем. Всем пока. Моя музыка как дэш. Эти люди из бетона все давно теряют вес. Моя музыка лишь миг, и вот в зеркале уже смотрит видевший старик. Моя музыка как дэш. Эти люди из бетона все давно теряют вес. Моя музыка лишь миг, и вот в зеркале уже смотрит видевший старик. Ты напой мне, от чего? Твой квартал давал надежду в этих стенах в одного. Ты напой мне, подскажи, от чего глаза горели этажи? Ты же сам в это влез, потеряв где-то вес. Ноги топчут район, плавят тут интерес. Задуши бытовуху, вспомни, как был на дне. Заверни неудачи, пусть горит папье-маше. Тут кредиты, ямы горят, люди тянут в одного. Баламуты пешим ходом не вывозит тут никто. Затяни потуже браза, это жизнь и пояса. Но надежда, что вдали будет белая полоса. Музыка лишь миг, и вот в зеркале уже смотрит видевший старик. Моя музыка как дэш. Эти люди из бетона все давно теряют вес. Моя музыка лишь миг, и вот в зеркале уже смотрит видевший старик. Помнишь мой бумажный дом? Да гори оно огнем. You know what I mean. Я всегда был один. Я вроде бы живой, но внутри шрамы болят. Время поводырь забирает близких мне ребят. Время метроном, баловень судьбы. Стрелки тики-так, принимал кикдаун на пути. А я гость в этом мире, сколько мне пройти дано. А шарманка крутит пепевый укол, верите, но тут воронка тянет, тут за плечами много слов. Моя